программа «Жить здорово», друзья. Экспертиза гаджетов. У нас сегодня вот такой гаджет. Михаил Егорович, Да. что это за гаджет? Это маска, которая надевается на лицо на ночь для того, чтобы подтянуть нижнюю челюсть, Чтобы она не открывалась. чтобы она не открывалась. И чтобы Вот ты мы- не храпел. Пел во время сна. Так, то есть мы подтянули челюсть, вот эту подтянули, рот у нас не открывается, поэтому храпа мы не издаем, правильно? То есть производитель Так нам- обещают производители. Теперь рассмотрим Маска, эти маски. которая поближе. борется с храпом. Значит, у меня есть такие маски, они коллагеновые такие, которые я использую, чтобы не обвисала нижняя треть вы же лица. делаете это для подтяжки. Да. Ну, я вот так ложусь, вот так надеваю, ложусь спать. И в большой она беленькая, Так. иногда розовенькая, иногда красненькая. И в большой надежде, что я Проснетесь. проснусь И себя не женщиной редкой узнаете красоты. в Я зеркале. примерно и ложусь спать. Примерно так. Вот примерно такая ситуация. Конечно, у меня не черная эта штука, хотя они есть и черные. И огромное количество вот таких точно, абсолютно точно таких, один в один. Масок продается для того, чтобы не появлялись брыли. Они абсолютно точно такие же. Поэтому я лично была глубоко потрясена, когда выяснила, что вот эта штука продается как маска от храпа. Начнем с того, есть ли в этом логика или нет. Правда ли, что когда челюсть у нас отваливается, мы подхрапываем? Есть ли в этом логика? Можно ли Логика в рассчитать? этом есть. Так. Вот тут можно поспорю, потому что в зависимости от того, что если ты поддерживаешь снизу, а вот большинство из них практически занимаются тем, что даже вдвигают челюсть. Нет, ну обратно. подождите. Есть ли логика в том, что когда челюсть отваливается, возникает храп? Логика в в этом- этом есть. Вот в этом Логика есть. в этом есть. А теперь Еще раз маска. аплодисменты. А вот теперь Ну, то есть маска. глобально, когда челюсть западает назад, ты перекрываешь дыхательные Пути пути. вот еще это понятно. больше, да. Абсолютно верно. То ты действительно будешь храпеть. Это факты жизни. То есть, казалось бы, маска что должна делать? Она должна Поддержать выдвигать, нижнюю челюсть. выдвинуть челюсть Да, и вперед. зафиксировать. То есть она вот так должна работать. Вместо этого она что? Она задвигает челюсть нижнюю внутрь, по сути дела. Да, она закрывает рот, она прикрывает рот, но ты задвигаешь эту челюсть и еще больше уменьшаешь просвет. Андрей Петрович, давайте дыхания. поставим вас боком и изучим процесс на вашей челюсти. Расстегните, пожалуйста, маску. Покажите вашу челюсть в естественном положении. Вот естественное положение. Теперь вы натянули эту маску, и челюсть в самом деле задвинулась назад. То есть вроде бы хотели хорошего. Но хорошего Тем не самым вышло. уменьшили просвет дыхательных Прям, гляньте, путей. У него прям конкретно, даже можно сказать, губа пухла. Так и есть. У нас тут студенты сидят Первого Московского медицинского университета. Вот так мы издевались друг над другом в студенческие годы. То есть вроде бы, если уже ты маску придумал, тогда выдвинь челюсть. Вот так, правильно? Зафиксируй. Может быть, тогда за что-то здесь Вот так подлезать зафиксируй, за- тогда, да. может, толк будет. А когда ты челюсть вот туда двигаешь, то есть логически мы на эту маску посмотрели и не поняли, помогает или нет. Ну, для Андрей этого есть Петрович, все-таки но- научные Вот данные. именно, мы не верим. Просто так, мнению врача даже экспертного уровня. Потому что мнение врача даже экспертного уровня – это какой критерий доказательности? Нулевой. Запомните это, ребята. Студенты первого меда. Нулевой. Если врач говорит, я думаю, очень хорошо, думай, но нужно доказать. Итак, что же говорит наука? Андрей Петрович, огласите научный приказ. А наука исследовала этот процесс. И на самом деле журнал клинической медицины сна показал, что повязка от храпа неэффективна в борьбе с храпом. Они проанализировали, сравнили, посмотрели, как человек спит, сделали массу параметров. И в этих параметрах не было ничего, что говорило за маску. Но, тем не менее, это серьезный вопрос. Если человек храпит, у него может быть остановка дыхания во сне. Поэтому
мы должны к храпу относиться серьезно. И у нас на медицинской площадке стоит прибор, который нужен людям. Вот, к примеру, скажем так, между прочим, все, кто видит этот прибор, особенно студенты, всегда думают, как же в этом приборе спать? Ты же у нас тоже студент, да? На каком курсе? На третьем. На третьем курсе он учится, кажется, что спать с этим невозможно. Но люди, наоборот, прекрасно спят. Особенно у Ты тех, у чувствуешь? кого есть храп. Ты чувствуешь, как воздух нагнетается? соседи прекрасно еще. Еще Ты более. можешь говорить, что-то они нет. Неудобно? Конечно, неудобно. Значит, смотрите, вот здесь, когда он делает вдох, прибор нагнетает Нагнетает. воздух в дыхательные пути. Поэтому, с одной стороны, нет храпа, но с другой стороны, нет остановки дыхания во сне. Поэтому этот прибор называется СИПАП. Это лечение остановки дыхания во сне и заодно лечение храпа. Потому что, к сожалению, это самое тяжелое следствие храпа – апноэ или остановка дыхания во Я сне. читал статью, там было показано использование Я тебя и освобожу. СИПАПа, и повязки. Оказалось, что когда люди используют и то, и другое, то эффективность СИПАПа становится, Елена Васильевна, хуже. То есть повязку нельзя. А вот я сейчас прям хочу... Я не знаю, было слышно, как зашумел прибор или нет? Просто чтобы вы услышали, что здесь нагнетается воздух. Ты каким врачом хочешь быть? Не врачом, клиническим психологом. Ой, боже, психологи, я их боюсь как огня. Клинический психолог. А ты как думал? Психиатром Конечно, сначала психологи нас, ничего да? не знают. Это последняя Психиатрия, отрасль наверное, медицины, где нет никакой науки. Поэтому хорошо, что ты хоть в мединституте клиническим психологом. Он все равно через Какое-то психиатрию, он образование. через психиатрию только туда пойдет. Нет, Андрей Петрович, Да? это не врачи. Дай бог, чтобы их учили в мединституте, потому что они хотя бы глупости делать не Понятно. будут. Поэтому ты хотя бы не глупый вариант профессии получаешь. Хотя, в принципе, науки там практически нет. То есть как бы из ужаса, который происходит в психологии сейчас, это хотя бы какой-то свет. Но, конечно, это нельзя сравнить с медициной, с психиатрией, где действительно, не могу молчать, мы первые после Бога. Но, тем не менее, нам нужны такие люди, нам нужны клинические психологи. Но именно клинические психологи. Поэтому много лет они учатся в мединституте. Правильно. Понял? Спасибо Поговорите. большое.